Фитолор помогает решить две основные проблемы со здоровьем в осенне-зимний период. Фитолор постилки снимает воспаление и раздражение верхних дыхательных путей, першение, охриплость, дискомфорт и боль в горле. Фитолор сироп очищает верхние дыхательные пути с целью естественного выведения мокроты из организма. Фитолор сироп помогает устранить сухой непродуктивный кашель и влажный продуктивный кашель. Таким образом, фитолор может помочь решить проблемы пациентов с кашлем и его проявлениями. Если кашель вас тревожит, фитолор всегда поможет.